У Абвера всегда с практикой было не так. То есть он... Я не знаю, как это объяснить. Всегда есть игроки, которые не так много играют в плане времени. Но, грубо говоря, затрачивая непропорционально небольшое количество усилий, довольно хорошо в игре успехов добиваются. Миш Табеляк? Уже нет. Вам ремку подарили? Да ладно, кто подарил? Кардан. Ай, спасибо, Карданыч. Алло, да-да-да. Так, я пойду все-таки попрошу плов разогреть.你把你头发先长出来再说。哎呀，为什么长头发嘛？你看见贝克汉姆帅不帅？贝克汉姆也没头发的呀。你看见纳达尔帅不帅？纳达尔也没头发的呀。你看见杰森斯坦森也头发嘛？也没头发的呀。没准儿，像阿祖，还有阿燕，他们都是带着啊假发片的，谁知道呢？不知道的。哎，我看到这里啊，九五二线啊，看台的说，然后林鸟甩了一个平底锅，我就问你们一件事儿。 昨天他妈谁12点在这个直播间，每天12点我这个直播间斗鱼会重启这一个直播的一个录播的，然后001和我看到了一个弹幕，我上来给大家开个双倍卡，001站在我旁边让我上来开了一个直播间，我上来开了一个双倍卡，然后呢飘了一条弹幕出来，说了个什么？泰德被001给爆头了吗？因为直播间就是那个什么自动关了，就那一分钟。 十分钟关了，然后重启的手，然后飘了一发弹幕，泰德被001爆头了嘛！我的妈呀，你们是要笑死我，笑死001哦！妈的，谁发的弹幕？给老子滚出来！我当时是没有注意到，反正那个飘屏的时候，我在刚在那儿用双倍啊，那个什么亲密度卡，然后就是飘了个这，对呀，爆头了呀！我操，就刚好戳中我那个笑点，你知道吧？我本来很严肃的，昨天刚把视频给截完。 然后是啊，开个双倍塔，然后是啊，贴的被零秒爆头了，打了个问号，我操！过分的一批。啊，那这里啊是看这一把的一个彩色对阵啊，现在那个。哇，这个人。啊，Foggy啊是爆了，淘汰了。不灵了，压着这个要是不。如果赢了令的话，那么我讲。Смотрите при на него。有机会能赢决赛的，有机会能赢决赛的这个。那我Смотрите。点名表扬，表扬个屁呀！我操。 我哪知道，我哪知道爆的什么头啊！反正把当时我就第二蒙，因为每天12点这个斗鱼会自动关下这个直播间嘛。然后看一下当天那个录播什么的，谢谢云溪送的44个吻，谢谢。啊，哎，对，就是那个蘑菇李子洲啊，就是那个特短杯林鸟爆头了嘛。什么人啊你们？啊，风给清理了，风给没有清理啊，那个木没有清理的，是风给打的好，风给把木给研究透了。第二把他们，第二把他算到了这么的一个。 木呢是要DH100速矿，然后是转这么的一个双BR的一个打法的，所以他直接选择了一个双BR的一个女猎手开局，而他第二个 BR 是直接种到了一个实验室那儿，啊，是种那个市场那儿，所以这就是导致了这里的一个木呢没有侦查，然后是没有看到，哎，这一把的一个令他又要双头环了，令又是一个双头环的一个压制，这边的月亮井要压没了呀，那这边的一个木那个令的话，看有没有机会像上次打彩色一样，上次彩色打这个血就3分钟就退了，4分钟就退了。 好，这波的一个局他修得住吗？应该修得住，但不会爆的。好，这波的一个局他修住了，只要月亮井能修得住的话，这一把就是大优。好像 QG 大师可以啊，点开这么的一个大鸡，大鸡一个铲，铲一下，这边的一个精灵喝口水，漂亮。这一波的一个彩色的打的非常 nice， 上一次是被双头环给打死了，这一把的一个局的话，彩色是打的非常漂亮的。好，直接杀一个大鸡，据说你双头环套路我，九折啊，是吧？小小力神，可笑可笑。 好，这边的一个大鸡蛋要砍死了，这大鸡蛋要死了又到2了吗？这差一点点反补了，哎呀，可惜了。啊，这里是反补成功，这里没拿到经验。拿到经验到2了，这把就特别好打了。那跪求啊，屌大持久帅气的哥哥为我一口余粮啊！妈呀，这个余生只在最美，你昨晚是不是去麻将区过五关斩六将又输了呀？哎，这里的令那么会玩吗？还造个地洞？这把那个局造地洞是为了逼你这个 AC 先行。 但现在那个局面的话，我感觉令这边是想砍这个 AC 的，他砍这个 AC 玩，哇，里面是补了个月亮井。
OKOG打拉一个安全距离，你这时候剑圣只能找一个，剑圣找左边你又不能打右边，你找右边就不能打左边。哇，踩着这一波的一个处理啊，处理的非常的啊细，很细。啊，KOG要被砍两刀，哇，好疼啊！KOG要死了呀，KOG在这里是要被砍死了吧？剑圣还有两个解封波，好像AC的话是可以单刷掉这里的一个地洞。现在那个局打来了一个女猎手，但是KOG要死了，KOG要死了，妈难的KOG死吗？ 哇，好亏啊！这里剑圣的话是可以回来啊，是赶紧的开个疾风把他砍死。现在那个 KOG 要死了 ，必死无疑了，一刀哦！你还不 Вы видите, как Лин унижает просто Power Horn? 那看来奇迹是没有了。 Просто без шансов. Хотелось бы, чтобы Colorful выиграл, потому что Фог еще будет проще. Но тут просто с базы не уходит. С базы не уходит орк. KOG如果能再拖5秒钟，等这个月亮井造好了，就可以一口水喝满了，知道吧？如果像刚才那个局的话，KOG如果能再拖5秒钟，等这个月亮井好了，这种满蓝的KOG一口水能喝2倍的血，就直接能喝得饱，喝饱了以后他就不会死了。所以才是这波有点血亏呢，太亏了。啊，一级KOG才几个钱，最主要他这盘叫了个TP啊，这不就是买一送一好吧？买一送一这亏的有点多，而现在那个局拉力等于说少了一个大技，但带来的收益的话非常的大，杀了个KOG，打了个TP，还杀了2个小精灵，这波好赚了，赚飞了这个。 Перспектив у этого эльфа очень мало. Потому что кипер даже не второй. Экспанда у него нет. Спасибо, Зоги. И да, вот он пошел ставить базу, но по таймингу она уже такая пограничная. Вешать. Он повесил сову, кстати, наверху или нет? А здесь Блейдмастер мог быть. А он еще крипится на халяву. Ну, то есть он идет на осознанный риск, потому что если он еще сейчас будет ждать апгрейда и не будет ставить нычку из-за опасения, что здесь может быть рядом Блейд, то он еще потеряет там соточку, и он в центре делает. Ну, потеряет самое главное время. Проверил сейчас, что линчанский... Хорошая сова, смотрите, какая. А почему не крипджекнул? Я не понял. Или он совой не видел, что там... Да вроде должен был видеть. Может, она не доставала просто. База строится. Посмотрим, виспом Colorful проверяет нычку. Блейдмастер прибежит, увидит. Начинает атаковать сразу. Тут второй барак, артефакт взял, перегруппировывается, нужно. А там тыкнуть могут просто. Нехорошо. Можно еще верить в Colorful какое-то время. Плюс 3 кольцо не удалось утащить. Блейдмастер Властелин колец. У него там 2 венца благородства и 2 кольца. 9 армора. Это еще под осидкой сейчас добавится. 12 армора. Ну ладно, может быть эльфийская имба и зайдет. Базу орк так и не ставит. Это, кстати, не совсем по стандарту, по текущему. 2 венца, 2 кольца, посередине мастер. Да, Блейд мастер. Все. Так. Надо прикапывать даже.
Ну, отмена шахты, это минус 600 голды где-то. Не знаю, хватит ли ему, чтобы доделать. Прикапывает. Виспов нужно подвести. Виспов подвести уже. А, он не спевал все равно. Протектор пошел. Красиво строится протектор, смотрите. Пытались Блейда поймать через Соф. И все-таки Лин делает базу. Будет ли фикситься название организации? Но будет... Ой, протектор. Не, не будет фикситься. Пишите на английском и все. Это неправильное действие фиксить. Такие вещи. Протектор ничего не сделал. Абсолютно ничего. А Фоги Мун уже сыграли, приходит слоупок, My Dream. Да, как ты мог пропустить? Эматг, здравствуй. Телепорта нет, светоключение только один. Ну, эльфу нужно думать, штурмовать ли базу или нет. Или сосредоточиться на крипинге, на закупке, на там Т3, например. Нам, кажется, его базу не показывали. Кажется, будет пушить. Сейчас еще свиток приобретет. Только виспы нужны. А виспов я не вижу. Второй свиток взял. Без виспов это не убивается. Кажется, выходит кто-то с базы. Как без виспов сражаться? Там Lightning Shield пойдет и все. И арчи все рассыпятся. А, вот вижу одного виспа. Только один. Только один висп. Пошла иллюзия. Варды работают. Вторые. Пурш на алхимика. Два виспа идут вперед. Диспл, диспл. Очень хороший диспл на Сыху. И на Шамана. Еще два виспа. Минус один код. Прикапывает Блейдмастер. Еще два виспа. Свиток лечения поздновато у Калорфула. 55 лимита у эльфа. Орка падает только первый грант. Но стоит хорошо, эльф. Блейдмастер, смотрите, у нее еще серклетка и 150 хп за счет силы. Свиток второй юзает эльф. Больше лечения не будет. Но орк, правда, тоже битый. Перегруппировывается. Но у Лина, по крайней мере, есть денег много на руках. СХ четвертый. Пытается тыкнуть в магазин. Рабочие помогают, вылечивают, вычинивают лавку. Блин, Colorful в теории еще мог продавить. Уже не может, скорее всего, на практике, но... В теории мог посражаться лучше. Исходные данные были неплохие. Он два свитка использовал далеко не так хорошо, как Мун бы это сделал. Помните, как там какое там распределение урона дикое? Все, домой здесь. Ну и продолжения нет, потому что это all-in фактически. Ну и орковские герои пополезнее будут. В лейте, там до сихи, до пятого доживет и все. Ох, Фоги, еще надо к завтрашнему Лину готовиться. Прям, ух. Не знаю, как. Как к Лину можно подготовиться. Когда человек сильнейший в... Ну, демки посмотреть. Посмотреть крипрут и посмотреть на те привычки, которые у него сейчас выработаны. Как он играет. Как он предпочитает бегать. Как он предпочитает по стилю играть. Как контролит. Что-то можно, наверное, подсмотреть из актуального. Надо, как
Но плохо, что у нас в регионе орков маловато. А уровня Лины, естественно, никого нет. Пошли виспы, да заказ. Шестьдесят два лимита у Лина. Эльфа приблизительно столько же, но в целом герои 3-3 на 4-3. Ой, как гранты в арчах стоят. Блейдс, лайтнинг, щелдом, куча. Уже свиток надо юзать, да, только подумал я. И с позиция хуже значительно у Colorful. Серпент Варды, смотрите, как бы эти атакуют классно Хантреск. Разваливается. Разваливается эльф. То есть после Муна с Colorful'ом Фогичу было бы, по крайней мере, понятнее. И даже на плюс морали можно было затащить. А вот Лин — это другой уровень. Халявы, в общем, не будет. А толку тыкать блейда с 12 армора? Да, это один из недочетов, так скажем. Этого человека не хочется игнорировать, но можно его просто, например, прикапывать, но не фокусить. То есть пытаться его выключать из игры. Козлик прыгает, гуляет, любит он природу мать, хочет кустик оживляет, хочет в корни заплетает, козлика лучше не злить. Почему? Где? Что ты в конце? Ты специально просто хэм меня подбешиваешь отсутствием рифмы в конце? Какая-то неправильная хокка у тебя. Гуляет, оживляет, мать. Надо же мать, к матери просто. На ать. Столько слов хороших есть на ать. Да, Лин уверенно играет. Очень. Старго говорит, бесит два типа донатов. Пустые донаты по смыслу. Пустые донаты по смыслу и донаты, которые не вовремя. Ну, которые не вовремя, да. То есть там и вчера и позавчера у нас было по одному такому точному донату, который прилетал в то время, когда ты слушаешь и пытаешься перевести то, что, ну, говорили игроки на интервью. Давайте пока варик запустим. Потому что вполне вероятно у нас, благодаря вот этому 0-2 и 2-0, матчи сегодня закончатся раньше, чем обычно. У нас будет времени до 7 часов, чтобы поиграть. Фогимун изобрел. 2-0. Фоги прошел в плей-офф, соответственно, вместе с Хэпичем и Хавком на турнире Дримхаковском вчера. И забрил сегодня Муна. Забрил, причем так... А, у меня, оказывается, там варик был запущен. Это было удивительно, но... Ну, факт. Кстати, вторая перерывка была покруче, ночью было 39,5, озноб, головная боль. Сейчас 38, но без озноба. 39,5. Я когда болел, у меня как раз под 39, но под 39, то есть 38,8, 38,9. За 39 не уходило ничего. Создал, пацаны. Можно заходить. Заходите, пожалуйста. Потому что, судя по тому, как отыграл Лин в прошлой игре, ну и судя по исходя из большого количества факторов, то, что Colorful играет известным стандартным, на который Лин отвечает тоже проверенные темы. Это первая причина, которая говорит скорее о том, что вряд ли удастся Colorful, ну, во-первых, что он будет что-то менять, и что ему удастся
общую такую тенденцию, общую картину поменять. Второй немаловажный фактор — это то, как Лин исполнял эту стандартную стратегию. Насколько он играл агрессивно и уверенно, не давая там эльфу выходить с базы, подрезая там виспов, опустошая лунные колодцы, разоряя рощу. Вот, поэтому, мне кажется, это дело скорее техники. Дело техники. Победа Лина 2-0. Вот. ФФА сегодня будет, спрашивает Темплар. Так вот уже создали, там уже 14 человек ФФАшечки. Еее, Ричинг, Винфаст, Хайфренд, Пауэрлак, Крюк, молодцы. Компенсируем за все те недели, когда ФФА либо не было вообще, либо по одной несчастной катке. У Кала Руфла, как вы видите, снова кипер. Colorful как какой-то щегол на фоне Лина ощущается. А я напомню, как Фоги с Лином играл. Там тоже самое ощущение. Тоже 0-2. И тоже просто ощущение складывалось, что ну тут вообще без шансов. Карен говорит, Миш, ФА нужны новые страты, а то мы видим все билды твои, видим 3 года. Предлагай. Предлагай страты. Напомню, как Хэппи с Лином в финале играл. А я не помню, про какой финал речь идет. А, Голда. Тоже не помню. Виспраш. Так, ну подокружили Блейда, но у него есть виндвок в любом случае. Это скорее просто, чтобы его развести на виндвок. Но подходит Грант. Ходит из виндвока, прикапывает Гранта. Блейд возвращается. Блейда не трогают, потому что задача Гранта убить две прикопки. Если бы за ФА давали опыт и иконку аккаунта, как раньше батлнет, это уже топ-1 по Европе. По количеству матчей, да-да-да. Новые карты было бы хорошо. Да, особо нет этих новых карт. Мы разные пробовали. По совокупности, самое, конечно, контактное и на количество игроков хорошее — это мини-Рагнарок. Там есть Македонин, на ней иногда катки просто по 2,5 часа. Попытка спасти Арчу. Ну или, по крайней мере, выиграть время. Хотя нет, Хантерска нормально бегает. Проблема, когда ты так блочишь, что тебе нужно Арчу подконтролить еще при этом. А ты не можешь отвлечься, потому что ты постоянно тыкаешь. Как же кот. Все, я Арча в сейве. Ну как в сейве, там просветка, правда, есть. Она нарезает круги вокруг. Все равно ее не спасут, похоже. Ну, есть виндвок. А он не хочет тратить виндвок. Да ладно, какой же ты псих. Тогда прикопка. А, если он потратит виндвок, а потом убьет Арчу, то его могут просто прикопать и убить. Поэтому он сейчас вот стоит рядом. Такие mind games. Да, это хороший момент. Видели? Все, и Арчу спасли. Но целая спецоперация была. Задействованы были лучшие умы, лучшие рога, лучшие коты, которые были. Это прям момент красивый. То есть реально там и хайды, и блоки хорошие, и вот переключение
от блока к корректированию направления и правильная оценка, сколько у тебя маны, сколько у противника маны, какие у него предметы. То есть вот по совокупности очень хорошее понимание вообще происходящего. Странная прикопка сейчас была, правда. Но в целом у Colorful V на этот раз ситуация значительно лучше. Во-первых, он, по крайней мере, как-то прокрепился. Во-вторых, он поставил нычку значительно раньше. Ну, если сейчас ничего не произойдет такого криминального, то он нычку ставит раньше. О, Inner Voice, помните, друзья, я говорил про опоздунов? Да, Фогич сыграл с Муном 2-0, изи. А ты что, пропустил, что ли? Ради этого сегодня днем мы собирались. Специально, матч третий, чтобы все успели. Ты что, пропустил? Ну... Жалко. Кайс говорит. Просто... Опа-опа-опа-па-па-па-па-па! Куда переключился? Куда переключился? А, с 9 хитов. Вот кто там... А, это не Тед тыкает. Он смотрит там чей-то типа клинфит. Да, было близко. Ну, 9 хитов, это вот... Даже удара Хантрески хватит. С учетом брони, там, с учетом... Хотя милишка вроде не штрафуется по герою. Я хочу, чтобы Лин победил, слишком много эльфов. То есть, они смущают, что там наверху еще... Фокус живой. Был еще сегодня флай, но флай, кажется, не прошел. Или флай прошел. Подожди, я... Наверху, я же первый матч не посмотрел. Флай прошел. Ну, ясно, слишком много... Короче, ясно. Три орка и один эльф будет. Фогич и три орка. То есть, флай, фокус. Лин. Мне этот момент напомнил сейчас. Хума остались. О, такие оверлей классные. Ладно, посмотрим после игры, не будем отвлекаться. Меня эльфы, как и Дайнерис, бесят, потому что они имба. Окей. Что выпало? Андедовская аура хорошая. Привет, Фоксэм. Привет. Шаманы пошли танковать. Но они вынуждены пошли танковать, потому что через атаку отправляешь, они големы не могут трогать и лезут на троллей. Но им вообще не стоит никуда бежать, естественно. Мана стилинг. Вот у Лины сейчас дилемма. Либо идти сейчас дико пушить, либо отступить и пойти, по крайней мере, место подготовить. Да, и он пойдет пушить. А это улынчик. А это уже улынчик, хотя деньги на руках есть. Может, он в центре пойдет поставить базу. Кто-то там направляется через таверну. Да, похоже, он в центре ставит базу. Но это лучше, чем тратить время возвращаться. Минус Хантреска. Порч пошел. Виверны хорошо стреляют. Виверны, как вы помните, с хоть и редким, но очень высоким уроном. С бонусом по котам. Блейд перегруппировывается. Scroll of the Beast. Ах. Хорошая тема. Да, пошла база от Лина по центру. Но она тут же палит с эльфом. Хороший может быть крипджек. Потому что сетки сразу. И на Виверну, правда, но Виверне-то пофиг. Минус кот. Грант минус. Высасывает ману, ставит варды. Иллюзия неплохо подтанковывает.
Но все еще под, под этим, под Scroll of the Beast'ом, армия эльфийская. Только сейчас вот отпустила, только-только. Или отпускает, я не вижу из-за протекшена. Отступает Лин. Не, если Colorful удастся закомбэчить еще после 0-1. Ну, отменит сейчас базу. Лин потеряет, как где-то там завтыкает. Да даже уже отмены базы довольно, довольно весомый аргумент, чтобы, чтобы поставить под вопрос победу Лина на этой карте. Если сейчас он этой атакой не справляется, то там прям драматичное будет отставание по лимиту. Уже 66 на 50. А оно же будет усугубляться. Пытается подхалявить на фонтане, подлечиться и подкрепиться. Но кажется, Colorful рядом. Правда, не совсем ясно, как ему сюда вписываться. Если позиция... Ну, если орк уже на фонтане, если он уже занял позицию. Попробует. Иллюзии. Телепорт. Персональный. Гранты не сдерживаются. Не сдерживают напряжение. Арчи давят. Блейд внутри. В арчах. Арчи хайдится, лечится. Красиво стоит Colorful. Не, слушайте, то ли из-за карты, то ли из-за более удачного старта. Тут игра совсем по-другому идет. Арчи, кстати, с одного залпа могут Виверну сейчас убить. Если фокуснут, вот одну раз. Там же x2 урона сразу. Косарь на руках у Colorful. Немножко потратил. И Лин возвращается на базу. Все. Там Т3 доделывается. Скоро арба, второй грейд на атаку. Меткость, конечно же. То есть Colorful сильно уже впереди. Прям непонятно, как догонять. Даже за счет более прокачанных героев непонятно, как догонять. Берет рабочего. Нет, это просто он выходил сюда дерево порубить. Просто по пути обознались. Базу ты быстро не поставишь из шкатулки. Если будешь обычную ставить базу, то это еще плюс 3 минуты эльфу. Но есть ли другие варианты вообще у Лина? Я не знаю. Там гапша уже. 1-1 грейда, второй грейд доделывается. Т3 только что доделался. Два сейчас действия нужно сделать. Меткости и арба, и все. И у тебя уже сразу добавится много урона. Лин сидит на 50. Это уже 72 из 80. Потма третья. Прилетает разведка четко под начало строительства экспанда. То есть все, эльф, у эльфа полная инфа, полный контроль над ситуацией. Он еще может успеть энтами отменить ничку. Чуть-чуть, там одного удара не хватило. Эти стратегии, завязанные на построении экспанда, они, конечно, очень-очень опасны для человека, который собирается этот экспанд убивать одной атакой. Из-за того, что не было страховочного экспа, стандартного, так скажем, Алину не удалось продавить, не хватило просто армии. Армии там или преимущества по героям. Все, меткость есть в арчи. Два грейда на атаку и меткость. И потма с арбой. И все, арчи хантрессы. Что однобарачное мясо бежит. Грант под лайтнинг щелдом. Арча тоже. Став на хантреску. Блейд вынужден сразу прожимать... Инвул, свиток лечения. Блейдмастер отлетает крайне быстро. Просто быстро.
Ну, Патма 10%, меткость еще 15% добавляет тебе. Арба, фиксированный хороший урон. И 1-1 Colorful. Прогноз у меня не сработал. Шансы есть. А если Colorful, повторюсь, выходит, то после 0-2 Муна Фоги может Colorful убивать. По крайней мере, против эльфов у него практики больше, чем... А чего арчи не умирают, как будто у них 1000 хп? Им добавили немножко здоровья. Плюс 15 или плюс 20, но это не так много. Они по-прежнему самые дохлые из стрелков. Но это компенсируется, естественно, тем, что есть лунные колодцы, тем, что у них самый высокий рейндж из стандартных стрелков в игре. 700, кажется, больше ни у кого нет. Рифлов после грейда 600. А у финдов того меньше с хэдхантерами, не помню точно, то ли 450, то ли 500. По-разному. Вот, ну арчи, во-первых, свитками лечится, во-вторых, алхимик берется под арчей как раз специально. Решающая игра, Colorful Lin. А у нас тоже Full House. SMF зашел. Super Swin, Аркон. Коллега Вулиф, Варант. Сильный игрок даже с нами будет. 23-я команда. Shield Араганталдо. We can fly. Бадзавс. Собственно, Нет под никнеймом Маврик. Партизан Пью Пью. Ладно, смотрим. Нет, говорит, у меня статус ФФА 0.9. Я чувствую себя таким днищем, что пипец. Ну слушай, Нет, бывает. Ты можешь стримчики посмотреть. У меня стат не 0.9. Берешь просто. Я ж каменчу. Демки опять же остаются наверняка, можно проанализировать. Да и надо оно тебе, слушай. Так, острова эхо. Брю хоррор скинул сетап свой. Морда мейн-куновская, конечно. Хотя размеры не мейн-куновские. Стримчанский. Пад, Сенхи там сзади. Куст опять же. 1.10, говорит Мадга. Блин, Мадга. Я из-за тебя чай пролил. Черт. Хорошо, он не сладкий. Есть плюсы. Но... Это прекрасно. Вот тролляк, а? Так. Крутой катан, сразу видно, кто главный дом. Карботик там новый. Извините. Что там? Что кричит? Фоула! Странные тайминги Мунвеллов, вообще дикие тайминги Мунвеллов. Да, антифактор, мне уже сказали. Мы заочно с ним знакомы. Вообще прокрепился классно, как так получилось? Пропустил, видимо, бараком арчевый довел до нужного уровня. А, кипера отменил. Я думаю, что это за тайминг такой? Там уже 4 Мунвейла, а кипера нет. А зачем он кипера отменил? А, не заказал вовремя.
это снова Гогр добежал, смотрите куда. Там и спать ляжет между двух елок у этой у речки. Классно. Ну, для Colorful, конечно, это не очень приятно. Чего, он отстает от Блейдмастера по уровню. Хотя догнал уже. Эльф такая имба. Посмотрите, забыл героя заказать. Хотя и Леша тут помнится тоже Абер. Забыл алтарь. Все равно выиграл через Бестмастера Зандедов. Да, Фоги еще не играл? Как не играл? Он выиграл Муна 2-0. Ты что, пропустил, что ли? Это же были эпичные катки. Ё-моё, реально ты пропустил? Протуберанец. Третий матч же сегодня же проанонсировали заранее. Все, вчера говорили, как что? Доработал я. Блин! Вообще так. О-о-о! 2-0. По красоте причем. Да, Пахомыч. Но виспы очень гуманно относятся к дереву. Видишь, они умудрились каким-то макаром, научились добывать дерево, не причиняя вред природе. А козел Палоро, как вы помните, он хоть и превращает деревья в энтов, но одним махом может просто все елки поднять. Вырубленные. Может, не каждому козлу это дано, а только кинарию. Или там какому-нибудь козлу посерьезней. Но... Как же Блейд уже начинает напрягать третий с предметами. Сейчас же минус 2-3 арчи просто будет. С ха приходит. Минус 2 арчи. Лечение. Давай, нападай. Еще минус это арча. Не, ну после такого старта, конечно, Лина здесь уже не выиграть. Судя по скорости набора ФФА, меня с нет, пустив ФФА, у меня интернет моргнул, меня кикнул. Уважение. А, Женечек, ну надо понять, кого кикать. А, нет. Ты как? Ну, чтоб не было 0-10. Просто посмотришь, пожалуйста, эту каточку, а? Маврик. Нет. Нижнее подчеркивание. По-братски. В смысле нет? Ну нет. Козел еле-еле убегает. Ну нет, ну. Не слишком ли агрессивный орк? А он не потерял ни одного юнита. Даже тролля, видите, спас, которого там прикопали. А убил где-то 4 арчи. Сегодня все игры будут? Не-не-не, завтра последний день. Завтра полуфинал и финал. Сегодня они четвертьфинала доигрывают, а завтра все остальное. То есть завтра Фогич будет играть с Лином ориентировочным. Вышел. Ой, хорош! Блин, какие же у нас все-таки пользователи. А, жреца тролля потерял. Ну, это ладно, это... Его все теряют. Если ты купил жреца тролля, то значит ты его потеряешь. Они долго не живут. Так, а кто вместо... Завтра бы 5 должно быть. Но не 3 матча, а 4. Ой, в смысле, да. Не 4 матча, а 3. А кто вместо нета, интересно, зашел? Сейчас мы... Попросили на это выйти, а там же мог кто-то другой зайти. Мы его сейчас вычислять будем с трудом. И как вы видите, Colorful не играет в Exp. Он делает, видимо, Т3 арчей. Привет, Шут.
Но проблема в Т3 и арчах в том, что арчи умирают у него. Потеря уже 4 арчей, это удар. Добавляем сюда 5-ю. То есть игру пускают за 100 рублей, понял, спасибо огромное за все. Ну что ты начинаешь? Какие за 100? Там же Ашанчик. Слышь, он у нас вообще продуктовым аналитиком работает. Ну как работает, помогает. Да такие 100, 500 плюс. Лин ставит базу, даже невзирая на то, что у эльфа своей базы нет. Просто по привычке. Ну и потому что... Ну, хотят менять, смотрите. А может и не отменит, смотрите, пурш. И козло, кажется, не хватит урона. Да, козло не хватает урона. Красиво. А что с козлом? Крита не хватило. Если бы регулярный хотя бы один из 4 ударов выпал крит, то это было бы минус козел. Но 15% крит, он не прогнозируется. О, Проксима, привет. 100 лет не писал Проксима. О, ну это повод написать. То есть вроде такие мышки хвалят, я не знаю какая фирма, но вроде хвалят. И коты такие нарисованы. Диски лазерные и клавиатура без нумпада, найс. Ну, здесь нет вообще шансов уже у Colorful. Реалистичных, я имею в виду. То есть Лин делает все четко. Он контролирует все, что происходит у эльфа Блейдмастером. Крепится с Ихой, уже получил третий уровень. Четвертый Блейд, причем подрезает под крепу. Сейчас Colorful должен организовать атаку. Атаку должен организовать с Патмой, с Масарчами. Которая упрется в лимит 60 орка. Уже 58, там 48 или 49. И этой атакой он должен орка убить. Вот прямо убить. Не там разменяться в плюс какой-то там, а именно убить. Причем сова, в смысле Патма с совой, а не саурой. Так, подходят энты. Диспл неплохой. Блейд. Арчу Lightning Shield делают. Она уже начинает столько урона наносить всем своим. Энты идут вперед. Блейд подходит сзади. Протекшн. Хорошая заливка. Инвол пошел. Минус Гранд делает. Какие же эльфы халявные, да? Одними арчами микс убивает. Ну, минус алхимик, правда. Светоключение чуть-чуть ему жизнь только увеличивает. Продлевает. Бай-бай. Козлик старается. Патма старается. Вот это опасный момент. Саву надо было вызывать сейчас. Минус арча, минус грант, минус арча. Ну и отступает. 40 лимита на орду. Там четвертый СХ. Блейд возвращается. Еще минус пара арчи на отступление. Отступать некуда. Еще минус 3. Ну я бы вышел. Тут уже все. Секунды до конца остались. Минус Патма. У Шадухантера есть еще много-много-много маны. Colorful не торопится выходить, потому что все-таки это single elimination. Выходишь уже все навсегда с турнира. Тайцы перегруппировываются, тыкает в блейда. Ну, идет развал. Идет просто развал. 5 секунд, да, можно 5 секунд отсчитывать, я думаю, 5. Медленно только. 4. 3.
2. Один. Ну, Colorful тянет и реально кота за яйца просто. 0-5. Зачем отступает? Там 3 арчи, 2 героя. И все, из-за гранта вписывается такой на развороте. Александр Кот. 0-3. Контратака, да-да-да, контратака. Сетка пошла. Ну что, 0-2 уже? Красиво. Минус алхимик. 0-1. И выходит Патма. Да ладно, серьезно? Арчи продолжают умирать. 19 лимита где-то на 70. Не отменяет строящийся то ли барак, наверное, да? ГГ. Ну, Лин ожидаемо выходит вперед, и завтра Лин будет играть с Фоги. Лин с Фоги, а Фокус с Флаем. 3 орка и 1 эльф.